Христос воскрес! воскрес. Слово Божье возвещает. Христос воскрес. воскрес! Церковь Божья восклицает. Христос воскрес! воскрес. Я всех вас, дорогие братья и сестры, поздравляю с этим великим праздником, который мы сегодня празднуем, но которым можно праздновать каждый день, потому что Христос воскрес, и там обитает Одесную на Отца своего Небесного. И ждет нас там в своих обителях. Место Писания Евангелия от Матфея, 28 глава, с 1 стиха. По прошествии же субботы на рассвете первого дня недели пришла Мария Магдалина и другая Мария посмотреть гроб. И вот сделалось великое землетрясение, ибо ангел Господень, сошедший с небес приступив, отвалил камень от двери гроба и сделал и сидел на нем. Вид, вид, его был, как молния, и одежда его бела, как снег. Устрашившись его, стерегущие пришли в трепет и стали, как мертвые. Ангел же, обратив речь к женщинам, сказал, «Не бойтесь, ибо знаю, что вы ищете Иисуса распятого. Его нет здесь, он воскрес, как сказал». «Пойдите, посмотрите место, где лежал Господь, и пойдите скорее, скажите ученикам Его, что Он воскрес из мертвых и предваряет вас в Галилее, там Его увидите». «Вот я сказал вам». И, выйдя поспешно из гроба, они со страхами и радостью великою побежали возвестить ученикам Его. Когда же шли они возвестить ученикам Его, и сей Иисус встретил их и сказал, «Радуйтесь». И они, приступив, ухватили за ноги Его и поклонились Ему. Тогда говорит им Иисус, «Не бойтесь, пойдите, возвестите братьям Моим, чтобы шли в Галилею, и там они увидят Меня. Когда же они шли, то некоторые из стражей, войдя в город, объявили первосвященникам о всем сбывшемся. И сии, собравшись со старейшинами, и, сделав совещание, довольно денег дали воинам и сказали, «Скажите, что ученики его, придя ночью, украли его, когда мы спали. И если слух об этом дойдет до правителя, мы убедим его и вас от неприятности избавим». Они, взяв деньги, поступили, как научены были, и пронеслось слово сие между идеями до сего дня. Одиннадцать же, же учеников пошли в Галилею на гору, куда повелел им Иисус, и, увидев Его, поклонились Ему, а иные усомнились, и, приближившись, Иисус сказал им, «Дана Мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа, уча их соблюдать все, что Я повелел вам, и сея с вами во все дни до скончания века. Аминь». Аминь. Такое местописание, один из евангелистов, первый, и в, этой, в книге Библии оставил такое повествование о воскресении Христа. Самое главное здесь то, что говорится о том, что когда пришли эти женщины, они не нашли Христа в гробе, потому что Он воскрес. И это сияние света, блистающие одежды, этого ангела говорили о том, что Господь посетил это место, Иисус Христос воскрес для нашего оправдания, и что Он победил смерть и ад. И этот свет спасения и воскресения Христова дошел до наших дней, потому что эти ученики, сначала усомнившись, но потом получили веру и уверенность в том, что Христос воскрес, и стали возвещать везде до края земли о том, что Христос воскрес, и через Его воскресение каждый уверовавший может получить спасение. И мы, дорогие братья и сестры, в свое время каждый услышал о том, что Иисус Христос воскрес, и что Он спас этим воскресением и победил смерть, и даровал возможность иметь жизнь вечную для каждого, который поверил в Него. А тот, кто еще не поверил и еще не пришел к нему, тот имеет еще возможность по его великой милости, потому что еще сегодня день спасения и, день его, и свет его спасения еще на этой земле продолжается. И, дорогие братья и сестры, будем славить его в наших молитвах, песнях и славословиях, потому что он достоин славы, ибо он совершил это спасение для нас. Аминь. Аминь.